Всем привет! Сегодня посмотрим ножи Советский Союз. И первый нож, вот такая ложка, складывающаяся с открывашкой. Открыли байкальчик, пепси-колу, ложечка, консервную банку открыли и сразу можно поесть. И сразу же вилка. Вилка еще с открывашкой для банки, но я ее открыть не смог. Вилка, ложка, вилкой, ложкой и вот так машете. Два вот таких предмета. Этот закрывается, выглядит вот так. Цены уже не видно, стерлась. Здесь была. Вот тоже простенький и тоже уже без цены. Следующий маленький вот такой. Для сумочки ножичек был. Больше напоминает зоновскую работу. ИТК. Вот такой ножичек маленький. Вот такой ножик свое отработал, но кто-то его оставил, а я потом нашел. Следующий нож. Вот такой ножичек. 1 рубль 20 копеек, вилочка, тоже сразу раз можно поесть. Закрывается, и эта часть тоже закрывается с трудом, но закрыть можно. Другую сторону, вот так, вот он. Следующий нож, вот такой маленький нож перочинный. Складывается и выглядит вот так. Такой небольшой маленький ножичек. Следующий нож. Золотая рыбка. 1 рубль 50 копеек. Ну, это такой уже побольше. Грибники такой нож любили. Вот такой нож. Вот так выглядит в сложном состоянии. Нуждаются в работе мастера, чтобы разобрать, перебрать, почистить. И вот такой дамский нож с узорами. Тут ножницы были вот такие, все проржавело. Пилка для ногтей. Вот еще один предмет. И сам ножичек. Вот он. Все это вот так собиралось. Собиралось. И вот так он выглядит в сумочке. А на сегодня все. Собирайте ножи. Всем пока.